Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего всем настроения, побольше вам позитивных возможностей. Всех вас благодарю за лайки, за комментарии, за подписки. Конечно, отдельная благодарность за донаты. И да пребудет вам, дорогие мои, многократно. Заходите в WhatsApp, Telegram-канал. В каталогах, возможно, найдете что-то очень нужное для себя. А сейчас для вас давайте-ка посмотрим, стучит, гремит. Смотрите-ка, у вас появится какая-то хотел сказать возможность, но здесь очень мощный шанс. И шанс, связанный с улучшением финансового положения. А сейчас... А сейчас вам что-то мешает проявить себя, получить именно этот шанс. Ну, как что-то? Да не что-то, а кто-то. Некоторая женщина рядом с вами, молодая женщина, очень активная, подвижная, общительная. Вспоминайте, кто это. Эта женщина вам вредит. И вам нужно это заметить, обратить внимание, потому что ваши возможности уходят именно к этому человеку. Итак, гремит переживание. Гремит то, что вы покончите с переживаниями, приняв очень правильное решение относительно как раз-таки этой женщины. Так, а вот здесь непонятненько. История следующая. Некто из вашего общего окружения с этой женщиной подскажет вам, как женщина вам, вредит, я скажу. То есть она создает некоторые обстоятельства, возможно, сплетни вокруг вас, но эти разговоры, эта информация, она влияет на то, как к вам относятся люди, которые, скажем так, тесно связаны с вами в вашем финансовом вопросе. Так, а подскажет вам женщина такая рисковатая, грубоватая. Информация вам сначала не понравится, но тут непременно нужно это принять к восприятию, скажу так, потому что вам нужно будет принимать решение. Вам нужно будет именно покончить с действиями этой женщины, чтобы получить, опять же, забрать свой шанс, свою возможность, свое финансовое процветание и открыть для себя какие-то счастливые перспективы. Но видите, а вы колебаться будете. Как бы учитывая, что может произойти с этим человеком, опасаясь за то, что, а правильно ли вы действуете. Надо знать, что вы правильно действуете, и эти события, они уже со дня на день будут с вами происходить. Вы можете избавиться от трудностей, от неприятностей, только приняв решение и начав действовать.